But before we begin it, let's have a word of prayer. Но перед этим давайте помолимся. Father, again, we come to you this morning. We just thank you so much Отец, for all you do for us. мы снова приходим к Тебе сегодня, и мы очень благодарны Тебе за все, что Ты делаешь для нас. Father, we remember in prayer a number of people that are hurting, that are in difficult situations, and they've been being mentioned in chapel and in other times, and we just pray that you will watch over them. И мы в молитве приходим, приносим тех людей, которые сейчас переживают трудные обстоятельства, у которых что-то не складывается. Мы молимся о тех людях, о которых молились сегодня утром на молитвенном, и мы просим, чтобы Ты пребывал с ними. We pray for the country in which we're living, Мы молимся за страну, в которой живем, for the rulers of this country and the rulers of countries all over the world. за правителей этой страны, за правителей всех стран мира. Father, it's our prayer that they would come to know you И мы молимся, чтобы они узнали Тебя, and they would rule within your will. и чтобы они правили по Твоей воле. We, of course, acknowledge that you are the great ruler. И мы, конечно же, признаем, что Ты самый великий правитель. And all of them, along with us, will be answering to you. И они, и мы будем отвечать перед Тобой. So please bless us as we live in this world. Поэтому благослови нас на жизнь в этом мире. Help us to always remember that we are not truly citizens of this world. И помоги нам помнить, что мы не являемся гражданами этого мира. But at the same time, you've told us to be good citizens, so please help us to do that. Но в то же время Ты сказал нам, чтобы мы были хорошими гражданами. Помоги нам выполнять это. In Jesus' name. Во имя Иисуса. Amen. Аминь. And we're also thankful that Masha is feeling better today and is able to be back with us. Мы очень благодарны, что Маша очень благодарна, что Маша сегодня себя хорошо чувствует и сегодня здесь. And hope none of the rest of you get this flu stuff that's going around. И очень надеемся, что никто не заразился, никто не болеет и не будет болеть. All right. We'll talk a little bit about the idea of citizenship. Сегодня мы будем с вами говорить об идее гражданского долга. When we talk about citizenship, we're talking about the duties, the rights, the conduct, and the responsibilities of the citizen of a state. Говоря о гражданском долге, мы подразумеваем обязанности, права, поведение и обязанности гражданина страны. Wherever we are living, we are taught to be responsible to the leaders of the land. Где бы мы ни жили, мы все равно должны нести ответственность перед лидерами этой страны. Now let me start out from the very outset that there is always a priority in our life. Но я бы с самого начала хотела сказать, что всегда в нашей жизни должен быть приоритет. The first priority is always our relationship to God. Первый приоритет – это всегда наши отношения с Богом. But we're taught to obey the authorities. Но также мы знаем, что мы должны слушаться и правителей. But that would be true only if the authorities are not telling us to do something that is against God. Но опять же, это является истиной только в том случае, если правительство не требует от нас поведения, которое противоречит воле Божьей. A good example of that was when Peter and the other apostles were told not to preach. Хорошим примером такого является вот та ситуация с Петром и другими апостолами, которым запретили проповедовать. Their response was, then we must obey God rather than men. И их ответ на это было, что мы должны покоряться Богу больше, нежели человеку. So we have to remember that's always the highest priority. И мы должны помнить, что всегда это является главным приоритетом. But the Bible teaches us about citizenship. Но Библия рассказывает нам о гражданском долге. And how we are to act in the place in which we're living. И о том, как мы должны себя вести в том месте, где мы живем. Romans chapter 13, verses 1 through 8. Римлянам 13, 1 по 8. «Всякая душа да будет покорна высшим властям, ибо нет власти, нет Бога. Существующие же власти от Бога установлены, посему противящиеся власти противятся Божьему установлению, а противящиеся сами навлекут на себя осуждение, ибо начальствующие страшны не для добрых дел, но для злых. Хочешь ли бояться власти? Делай добро и
получишь похвалу от нее, ибо начальник есть Божий слуга, тебе на добро. Если же делаешь зло, бойся, ибо он не напрасно носит меч, но Божий слуга – отмститель в наказание делающему злое. И потому надо повиноваться не только из страха наказания, но и по совести. Для сего вы и подати платите, ибо они Божьи служители, сим самым постоянно занятые. Итак, отдавайте всякому должное, кому подать – подать, кому оброк – оброк, кому страх – страх, кому честь – честь. Не оставайтесь должными никому ничем, кроме взаимной любви, ибо любящий другого исполнил закон. So Paul tells us that we are to submit ourselves to the governing authorities. И Павел говорит нам о том, что мы должны подчиняться властям, то есть правителям. And of course his understanding of the authorities is that they should be there for the good of the people. И, конечно же, его понимание властей – это те люди, которые вот на своем месте для того, чтобы творить добро для людей. But he says when it comes to us as citizens, then we are to give everyone what you owe him. If we owe taxes, then pay the taxes. И вот мы уже как граждане должны отдавать то, что от нас требуют. То есть если мы должны платить какие-то налоги, то налоги. If revenue, then revenue. If respect, then respect. If honor, then honor. Если оброк, то оброк. Если страх, страх. Если уважение, и уважение. Now, we may not always agree with everything that the authorities do. И, конечно же, мы не всегда согласны со всем, что делают правители. But the Bible challenges us to do what is right ourselves. Но Библия всегда говорит нам о том, чтобы мы поступали так, как должны, как правильно. I disagree, for example, with some of the things that the present administration of the United States does. Я на самом деле не согласен с некоторыми вещами, которые делают президент и администрация Соединенных Штатов. And I guess all through the ages, whenever there's a difference in change in authorities, there are some things we agree with, some things we disagree with. Я думаю, на протяжении всей истории, каждый раз, когда меняется правительство, каждый раз есть те вещи, с которыми мы согласны, и те, с которыми мы не согласны. But the Bible teaches us to be good citizens. Но Библия учит нас быть хорошими гражданами. Another passage is in Titus chapter 3, verses 1 and 2. Еще один отрывок, это послание Тита, 3 глава, 1-2 стих. «Напоминай им повиноваться и покоряться начальству и властям, быть готовыми на всякое доброе дело, никого не злословить, быть не сварливыми, но тихими и оказывать всякую кротость ко всем человекам». One of the things I like in this phrase, not only is it we are to be subject to rulers and authorities, but it says we're ready to do whatever is good. И вот мне очень нравится в этом отрывке, что здесь говорится не только то, что мы должны покоряться начальству и властям, но тут говорится, что мы должны быть готовыми на всякое доброе дело. And a good servant does that. И A вот good citizen does that. хороший гражданин, хороший слуга так и поступает. Another passage. Еще отрывок. 1 Peter chapter 2, 1 12 through 15. 2 глава, 12 по 15. «И провождать добродетельную жизнь между язычниками, дабы они за то, за что злословят вас, как злодеев, увидя добрые дела ваши, прославляли Бога в день посещения. Итак, будьте покорны всякому человеческому начальству для Господа, царю ли, как верховной власти, правителям ли, как от него посылаемым для наказания преступников и для поощрения делающих добро. Ибо такова есть воля Божия, чтобы мы, делая добро, заграждали уста невежеству безумных людей». I think it's beautiful to see this phrase that's found in verse 13, Я думаю, очень вот самая прекрасная фраза, она в 13 стихе записана. where it says, submit yourselves for the Lord's sake. Вот там написано, что будьте покорны всякому человеческому начальству для Господа. Our motivation for obeying authority is not just because we have to obey authority. То есть наша мотивация вот того, чтобы слушаться начальству, не просто потому, что мы должны. It's that we want to be good representatives of the Lord. А в основном потому, что мы хотим быть хорошими представителями Божьими. And if we are always against authority and we're rebelling against authority, what does that say about us and our relationship with the Lord? И если мы всегда против власти, если мы всегда противимся власти, то что это говорит о нас и наших отношениях с Богом? That reflects badly upon Him.
это очень нехорошую тень бросает на нашего Господа. And we don't want to do that. А мы не хотим так поступать. All right, here's some of the concepts that are included in the idea of citizenship. Вот некоторые концепции, которые включают в себя идея гражданского долга. It's fulfilling our civic duties. Это выполнение наших гражданских обязанностей. It's doing our share. Выполнение личного долга. It's playing by the rules. Игру по правилам. Respecting authority and law. Уважение к властям и закону. And attempting to pursue civil virtues. И стремление к гражданским добродетелям. So let's look at these a little bit more closely. Вот давайте рассмотрим каждый из этих пунктов более конкретно. The first one is fulfilling our civic duties. Первое – это выполнение наших гражданских обязанностей. Civic duties implies obligations to contribute to the overall public good. Итак, гражданская обязанность подразумевает несение личного вклада во благо всего общества. It refers to ethical obligations and standards of conduct. Она указывает на нравственный долг и стандарт поведения. Civic duties include playing by the rules, obeying the law, and paying taxes. Гражданские обязанности включают в себя Oh, yeah. то есть игру по правилам, плату, повиновение закону и плату налогов. A good citizen doesn't mind obeying the law because he knows that it helps the good of the rest of the people. Хороший гражданин то есть он рад тому, что он живет по закону, потому что законы установлены на благо всех людей. Again, unless that rule goes against God. Опять же, если этот закон не противоречит воле Божьей. That includes not only our civic duties in our country. И вот включает также гражданский долг не только в нашей стране. But it also includes, if we're a part of a school, if we're part of some organization. Но если мы часть вот какой-то школы или какой-то организации. I remember when I was in high school, our high school was, the building itself was 10 years old and it was immaculately clean. И вот я помню, когда я учился в старших классах, вот наш старший класс, то есть то здание, в которых они проходили, оно было примерно 10 лет ему было, и оно было просто очень безупречно чистым. Part of it was because of a vice principal that we had in the school. Отчасти из-за влияния вице-президента нашей школы. He was a very tall man. Он был очень высоким мужчиной. Very strong man. Очень сильным мужчиной. You did not want to get on his bad side. И вот, очень не хотелось как-то то есть сделать так, чтобы он тебя не взлюбил. He had a paddle. У него была вот такая указка. And I've known of students that went against him and ended up being knocked across the room with his paddle. И вот я знаю, что были несколько студентов, которые столкнулись с ним в противоречии, и он их гонял по всей школе вот этой указкой. His name was Mr. Kaiser. Звали его мистер Кайзер. He said, after you graduate, you may call me Mule Kaiser. А он даже говорил, что когда выпуститесь, можете меня хоть ослом называть. But he definitely had the authority in the school. Но в школе у него всегда был авторитет. Some students would try that authority. И вот некоторые студенты пытались как-то проверить, насколько этот авторитет действительно силен. I never had a problem with that, and most students didn't have a problem with doing what Mr. Kaiser said and obeying the rules of the school. То есть вот у меня никогда не было проблем с тем, чтобы выполнять школьные правила, и большинство студентов тоже делали то, что говорил мистер Кайзер. And after 10 years, we had a group of teachers from all over the state of Texas that came and examined the school and different aspects of the school. И вот примерно через 10 лет к нам в школу приехали представители из различных школ Техаса, то есть они проверяли вот нашу школу. Their conclusion was they were amazed that the school, being 10 years old, looked like it was brand new. И вот они пришли к выводу, что они просто удивлялись, как вот здание, которому 10 лет, то есть школа, которая 10 лет, выглядит так, как будто бы ее вчера построили. And they discovered the reason for it was
due to students being fearful of Mr. Kaiser. И вот они для себя отметили, что причиной этому всему было то, что студенты очень боялись господина Кайзера. But also that there were a majority of the students who were very glad to make sure the school stayed in good shape. Ну и также потому, что большинство студентов пытались поддерживать вот чистоту школы. They didn't mind obeying the rules. То есть для них не было проблемы жить по правилам. Well, that's a part of civic duty, whether it's in our community or whether it's in a school or some other organization. И вот это часть нашего гражданского долга. Либо это в обществе, либо в какой-то организации, либо еще в каких-то аспектах. Different things are involved, like voting, serving on a jury, reporting crimes, testifying as a witness. If we're called to do that, we're willing to do that as citizens. Отчасти сюда включается и голосование, выступление в качестве судьи, и если сообщение о преступлении, то есть если от нас это требуется, мы должны это выполнять. It also means the idea of us also doing our share to protect the environment. Также включает в себя это и нашу часть в защите окружающей среды. Yeah, you remember the first day we talked a little bit about the hole in the moral ozone layer. Вот если вы помните, в первый день мы с вами говорили о дыре в нравственном озоновом слое. But there is also a problem at times with our environment because people don't care about it. Но отчасти у нас возникают проблемы с окружающей средой как таковой, потому что многие люди просто безразлично относятся к этому вопросу. I remember the first trip I took to Russia. Я вот помню, когда первый раз поехал в Россию. It happened to be in the early spring of the year as the snow was still on the ground. Это было вот начало весны, и еще снег лежал. I had been many years in Canada, and I mean, if you're in Canada, you're taught very, very strictly. You don't throw things on the ground. You take care of the environment. Я прожил много лет в Канаде, и вот в Канаде это как бы впитывается с молоком матери, что нельзя ничего бросать на землю, что нужно заботиться об окружающей среде. And I was shocked to see all the trash on the ground. И для меня шоком было видеть весь этот мусор, который валяется на полу. Can't believe полу. this. То есть я просто поверить в это не мог. So when I would teach this class in some of the schools or with the teachers, I would tell them, hey, it's very important for us to be trying to take care of our environment. И вот я, когда преподавал вот эти свои курсы, то я постоянно говорил о том, что очень важно заботиться об окружающей среде. One day I was walking along with one of my translators. И вот я однажды шел с одной переводчицей своей. And I had eaten a little piece of candy. Вот съел конфету. Sort of like we did yesterday. Вот как вчера. Мы вчера конфеты ели. And I just took the paper and I held it in my hand and I walked for a long way with it held in my hand because I was looking for a place where I could put my trash in a trash can. Съела я конфету, и у меня была бумажка. Но я же иду и держу бумажку, потому что жду, когда найду урну, чтобы выбросить ее. So she looked at me and she says, "What are you doing holding that paper?" Она на меня посмотрела и говорит: "Ты что бумажку держишь?" I said, "Well, I'm trying to find a trash can." Я говорю: "Я урну ищу, куда выбросить." And so she said, "Well, give it to me." Он говорит: "Давай мне." I thought, she knows where a trash Я can is. думаю: хорошо, она знает, где урна, здесь выбросит. And we continued walking Ну и along. мы идем. And then all of a sudden, I saw her just kind of out of the corner of my Я eye. вижу, она раз и так незаметно выбросила бумажку Threw it on the ground. на пол. Ну, в смысле, I на walked землю. back and I picked it up Я вернулся, and I said, поднял. "Нет, нет, нет, нет." Мусор сказал. I said, "Everybody else may throw their trash on the ground, but we will not." Я говорю, что все, даже если все абсолютно будут бросать мусор на землю, мы этого делать не будем. And so we're going to play our part in doing what's right and not throwing trash on the ground. Мы будем поступать правильно, и мы со своей стороны не будем бросать мусор на We're going to землю. do what we can to help our environment, Мы со своей even if стороны nobody else does. будем пытаться сохранить нашу окружающую среду, даже если никто, кроме нас, этого делать не будет. But hopefully we will have some influence over that as well. Но я надеюсь на то, что мы через это можем повлиять и на других. We'll have opportunities to teach our children, У нас будет возможность научить наших детей, to teach our например, children in Bible classes, или детей на библейской школе, perhaps in other places. или, может быть, в каких-то других местах. Train them Нужно их воспитывать not to do that. в том, чтобы так не поступать. So that's an important part of being a good citizen. И вот это важная часть того, чтобы быть хорошим гражданином. It also means doing our share.
Также это касается того, чтобы мы выполняли нашу часть. We need to be good citizens and good neighbors. Мы должны быть хорошими гражданами, мы должны быть хорошими ближними или соседями. We need to care about the community and the common good of the people living in our community. Мы должны заботиться о вот том обществе, в котором мы живем, и об общем благе того общества, в котором мы живем. We need to volunteer in school or in the community to help out whenever we can. Мы также должны быть добровольцами, как в учебных заведениях, где мы находимся, или в тех обществах, в которых мы общаемся. And to conserve resources and reduce pollution and clean up after ourselves. И также мы должны беречь природные ресурсы, способствовать снижению загрязнения и за собой убирать. That's a simple part of being a good citizen. То есть это вот такая простая часть того, чтобы быть хорошим гражданином. Here's a picture of my oldest son, Brandon, И вот эта фотография моего старшего сына Брэндона, his wife Mary, его жены Мэри, and Hannah and Sadie and Kylie. и вот Ханна, Сейди и Кайли. Now, you know what they're doing? Знаете, чем они занимаются? Some of you have perhaps done this yourselves, so Может быть, you know what кто-то they're из doing. вас тоже этим занимался, поэтому вы в курсе. In Canada, we have a thing that we call Adopt a Street. Вот в Канаде у нас есть такая программа, называется «Усынови улицу». So a family or a company may adopt a street, and they agree several times a month to go and clean up any trash that might have gotten out on the street. В чем суть? В том, что вот семья или какая-то бизнес какой-то берет себе вот берет себе под контроль какую-то улицу, то есть и каждый раз, когда вот мусор появляется, они его чистят. So this is an example of how we can play a part in helping our communities. И вот это пример того, как мы можем сыграть свою роль в помощи нашему обществу. When you drive into their neighborhood, there's a sign. И вот когда заезжаешь на вот их улицу, то есть такой знак. And it says adopt a street. This street is maintained by the Rogers family. И вот программа «Усынови улицу», и написано, что эта улица убирается семьей Роджерсов. So it's a great way to help our community. То есть это замечательный способ помогать нашему обществу. Tell you something funny that happened. Most of the time, the girls in the whole family are just out picking up whatever might be there, although there's not a lot, but anyway, they're picking it Расскажу up. вам такую веселую историю. Обычно вот девочки, они ходят, собирают вот этот мусор. Обычно его очень мало, но тем не менее, вот то, что есть, они собирают. One day they were going down the street. This happened just recently. И вот однажды они по улице проходили, собирая мусор, и буквально недавно произошло это. And a man drove up in a great big pickup. И вот мужчина подъехал в огромном таком, в огромной машине. And he stopped real quickly, put on his brakes, Остановился. kind of screeched the tires a little bit. Он, видно, быстро ехал, потому что надавил на тормоза, прям вот аж заскрежетал. He jumped out of the truck. Выпрыгнул из машины. It scared the girls a little bit. Девочки аж испугались немножко. They didn't know what to expect. And of course, Dad was there and Mom was there. Не So, знали, чего ожидать, хотя там папа, мама были. and he just jumped out and he И он says, выпрыгнул и говорит, I wondered who cleaned our streets. I'm so proud of you. говорит, я вот все время думаю, кто убирает нашу улицу, я так вами горжусь. He took a $20 bill out of his wallet and he says, take those girls to buy them some ice cream. И вот $20 вытащил и говорит, купи им мороженое. So, you know, they were very appreciative that somebody noticed, То есть они очень оценили то, что кто-то отметил, but they weren't doing it to get noticed. но они на самом деле это делают не для того, чтобы кто-то оценил. They were just trying to be good То citizens. есть они просто пытаются быть хорошими гражданами. So, we can set up things like that in our community. И вот мы такие вещи можем делать и у нас, в нашем обществе. Maybe some people will anyway. Ну, по крайней мере, может быть, кто-то из нас может этим заниматься. All right, another part of being a good citizen is playing by the rules. Еще один аспект того, чтобы быть хорошим гражданином, это играть по правилам. The ethical person doesn't mind playing by the rules. Человек с нравственными принципами желает вести игру по правилам. A good citizen will even play by the rules even when it's a disadvantage to do so. И хороший гражданин будет следовать правилам, даже если для него это невыгодно или неудобно. We may not like some of the rules, but this is a blessing of an ordered society. Нам могут не нравиться некоторые правила, но тем не менее для функционирования общества это благословение.
Of course, good citizens don't, they're willing to respect authority and law. И, конечно же, хорошие граждане, они готовы уважать как закон, так и властей. They obey those who have authority over them. Они уважают тех, кто обладает властью над ними. The vital social contract that makes a democracy work is the agreement that we all will be governed by laws. И вот жизненно важным для общества соглашением, дающим демократии зеленой улицы, является договор о том, что мы будем руководствоваться законом. And obeying laws is very, very important to having a good ordered society. И вот жизнь по законам – это очень важно для того, чтобы наше общество функционировало и существовало. And each of us at times will give up some personal freedom for the good of all people. И вот каждый из нас иногда должен жертвовать своей собственной свободой для блага других людей. And in a democracy, we deal with unwise or unpleasant rules by changing the rules in an orderly way. И при демократии мы меняем нежелательные правила так, как того требует порядок. Or at least that's the idea. Ну или, по крайней мере, в идеале так должно быть. Now, let's talk a moment about breaking the law. Давайте также поговорим немного о нарушении закона. There are a number of reasons why we find it easy to break certain laws, especially when the chances of getting caught are low. И вот мы иногда, то есть очень легко нарушаем законы, особенно когда знаем, что нас словить почти невозможно. And a lot of people steal and do things that are wrong if they think that, well, yeah, we can get away with breaking the law. Nobody will see us or catch us. Многие люди крадут или вот нарушают каким-то образом закон, когда думают, что меня никто не поймает, никто никогда не узнает об этом. And sometimes we don't understand maybe the purpose of the law, so we kind of dismiss it and say, it's silly and petty, I don't have to obey that one. Ну, иногда мы не понимаем просто цели закона, и поэтому мы говорим, что это глупо, это бессмысленно, и вот я не хочу вообще по этому закону жить. Or we may understand the purpose and still think the law is dumb. Или мы можем понимать цель закона, но при этом думать, что не соглашаться с его значимостью. Give you a simple example of this. Sometimes you're driving down the highway and the speed limit on the highway is 50 kilometers per hour. Примерно такого, что, допустим, мы едем по какой-то улице, и там ограничение скорости 50 км в час. But nobody's on the road, and we're just driving down the road, and we look at that and we think, that is so crazy to have that at 50 kilometers an hour. I'm going to go 100. Ну, улица, допустим, вот всегда там не загруженная машина, практически никого нет. И, в принципе, можно ехать быстрее, мы думаем, что за глупость 50 километров. Начинаем ехать 100 километров в час. And some people do that. И некоторые люди так поступают. But often there's a purpose behind those laws. Но очень часто за такими законами стоит определенная цель. And we just still need to try to obey the law. Even if we don't agree with it, we think it's wrong or dumb. Мы должны все равно пытаться следовать закону, даже если мы не думаем, что это что-то ценное, или если мы думаем, что этот закон глуп. Okay. All right, let's go ahead and look at civic virtues. Давайте также с вами взглянем на гражданские добродетели. Now, these refer to conduct that is desirable and praiseworthy, but not morally mandated. Гражданские добродетели подразумевают желаемое и достойное похвалы поведение, которое не является обязательным с точки зрения морали. Is it mandatory that we run for office? То есть обязательно ли нам пытаться получить какую-то позицию в правительстве? No. But many people do because it's a civic virtue. Но многие люди пытаются баллотироваться, потому что это гражданская добродетель. I want to tell you something that happened when I was in high school. Я бы хотела рассказать вам кое-что, что произошло, когда я учился в старших классах. I lived in a town called Snyder, Texas. Я жил в городке под названием Снайдер, это в Техасе. And at that particular time, there were two congregations of the Lord's Church. И вот на том этапе, в тот момент у нас было две общины
Церкви Христовой. The town itself was only about 18,000 people. Вот сам городок, там население примерно 18 тысяч человек. One of the congregations had over 1,000. В одной общине было около 1000, The other congregation had about 500. в другой общине где-то 500 человек. That many members of the church in a small Вот town. представьте, что в таком маленьком городке так много людей ходят в церковь. One of the amazing things was when I was in high school, the mayor of the city was a member of the church. И вот что удивительно было, что когда я учился в старших классах, мэр города был членом церкви. The superintendent of schools was a member of the church. Потом вот главный педагог этого города, то есть тоже был представителем церкви. The chief of police was a member of the church. Глава полиции тоже был представителем церкви. The principal of our high school was a member of the church. Директор нашей школы был в церкви. And several others И вот that were very high up in the community. многие другие люди, Were members которые of the занимали достаточно высокие должности, они все ходили в церковь. We had a great community. И поверьте, у нас было It was замечательно. really a blessing to live there. Благословением было там жить. And sometimes we think, oh, well, we as members of the church should never run for office. И мы иногда думаем, что вот если мы члены церкви, то мы никогда не можем баллотироваться на какую-то должность. Certainly we would not want to be corrupted by the political climate. Конечно же, мы не хотим, чтобы нас извратил политический климат. But we might be able to make a big difference Но с другой стороны, возможно, мы in our communities теми, кто сделает, if we serve that way. изменит наше общество очень сильно, если мы будем служить на вот этой должности. Does the Bible require us to do that? Библия требует No. от нас этого? Нет. But it certainly is okay for us to be involved in helping our community become a better place. Но нам помогать нашему обществу становиться лучшим местом, это хорошо. It might be also giving time and money to charitable and other social causes. Так, еще одним аспектом является отдавание вот денег или времени на какие-то благотворительные нужды. My mother is, as I was growing up, was a volunteer at the hospital. Когда я рос, у меня мама работала волонтером, не работала, то есть служила волонтером в больнице. She wasn't a nurse, Она не была по образованию had no training that way, и вот как бы не обучалась в этой сфере but she would go to вообще. the hospital, she would visit with patients. Но она приходила в больницу, она общалась с пациентами. She had a cart that she pushed around the hospital that had books and magazines on it that if a patient was wanting a book or wanting a magazine, И вот у they would нее give была it to them такая freely. тележка, вот там было много книг, много различных журналов, то есть если пациенту хотелось им что-то почитать, она им давала почитать. It also gave her opportunities to talk to patients about the Lord Ну и or to плюс pray for them. это давало возможность ей пообщаться с людьми вот о Господе и помолиться за них, если они были неправы. So that was just a way she was giving her time. То есть вот таким образом она отдавала свое время. Now there are some programs that we call compliance programs. А есть определенные программы, которые мы называем программы угождения. Many companies have ethics programs that they call compliance programs. Но многие компании у себя имеют такие этические программы, которые называются программы угождения. And one can be dishonest, unprincipled, untrustworthy, unfair, uncaring without breaking the law. И вот можно быть нечестным, беспринципным, ненадежным, несправедливым и не заботящимся, и при этом не нарушать закон. I mean, there's people that technically haven't broken the law. То есть есть люди, которые фактически не нарушили закон, But they're unkind, но при этом они they're not helpful, нечестные, they do things secretly against people. они не заботящиеся, они что-то там замышляют против людей. But ethical people Но люди, у которых есть этические принципы, measure their conduct by their adherence to core ethical values rather than just simply obeying the law. эти люди изменяют свое поведение, придерживаясь скорее основных этических ценностей, вместо того, чтобы просто жить по закону. And that's part of what we said yesterday. We were talking about how Jesus looked at law.
И вот мы с вами об этом говорили вчера, о том, что как Иисус относился к закону. And a man might say, well, I've never really committed adultery. То есть человек может сказать, что вот я никогда не прелюбодействовал. But Jesus would challenge his heart. Но Иисус всегда вызов бросал самому сердцу. But how do you look at women? How do you treat women? Как ты смотришь на женщин, как ты относишься Have you к committed женщинам? adultery in your heart? В сердце своем ты прелюбодействовал? And so some people can get along with just keeping the law, the bare minimum of the law, but still have very unethical values. И вот некоторые люди, они живут по закону. Вот тот минимум законный, который они должны выполнять, они выполняют, но при этом неизвестно, что происходит в их сердце. So compliance is about what I must do. Ethics is about what I should do. Угождение – это то, что я должен делать. Этика – это то, что мне следует делать. Sometimes as students we can do this. We can do just enough to get by, to get a grade. То есть вот как студенты мы иногда что делаем? Мы делаем вот только то, что необходимо, чтобы просто получить какую-то оценку. And so we're complying with the rules of the school. То есть мы вот живем по правилам We're какого-то учреждения. complying with the rules of the teacher. Мы подстраиваемся под какие-то правила учителя, But we're not doing anything more than that. но более этого мы не делаем. And so here again, there are those passages where it talked about that Jesus called us to think higher than compliance. И вот опять же, вот те места Писания, в которых Иисус призывает нас не просто как бы притираться или придерживаться каких-то правил. Matthew 5:21-22 and Matthew 5:27-28. We'll not read those because we've already talked about them. Но смотреть на сердце. И вот это отрывки из Матфея 5:21-22, Матфея 5:27-28, мы не будем их читать, потому что мы с вами о них уже говорили. Here's something that citizens need to always be taught and understand. Но вот есть нечто, что всегда должны понимать и чему должны научаться граждане. We love freedom. We want freedom. Мы любим свободу, мы хотим свободу. But true freedom brings responsibility. Но истинная свобода несет с собой ответственность. I love this passage in 1 Peter chapter 2, verses 16-17. И вот мне очень нравится отрывок из 1 Петра, 2 глава, 16-17 стих. И как свободные, не как употребляющие свободу для прикрытия зла, но как рабы Божьи. Всех почитайте, братство любите, Бога бойтесь, царя чтите. So, live as free men. Let's have freedom. То есть живите как свободные люди. Давайте пользоваться свободой. But don't use your freedom irresponsibly. Но давайте не будем пользоваться своей свободой безответственно. Why, that's one of the things sad in a lot of society today. И вот это еще кое-что, о чем говорится в нашем обществе сегодня. It's one of the sad things that's happening in the United States today. Ну вот те вещи, которые сейчас происходят в Штатах, например. People talk about freedom. Люди постоянно говорят о свободе. But they look at freedom as, well, then I can say and do anything I want to. Но они рассматривают свободу как возможность и говорить, и делать все, что хочешь. I can have the freedom to swear, У меня есть свобода материться. the freedom to cheat, the freedom to steal, the freedom to do everything because it's a free country. Или красть, или делать все, что угодно, потому что это свободная страна. But Peter says, do not use your freedom Но as a cover-up for evil. Петр говорит, не пользуйся своей That's not свободой real как freedom. прикрытием зла. Это не свобода. Real freedom brings responsibility. Настоящая свобода приносит с собой ответственность. So, let's be good citizens Поэтому давайте быть хорошими гражданами. and try to do our part and do the right thing. Давайте выполнять свою часть долга, давайте поступать правильно. If some of you use the computer, and I think I've left this on here, you might want to look at some of these web pages. И вот, если вы пользуетесь компьютером, я думаю, многие из вас пользуются, то вы можете обратиться вот, I haven't checked them recently, but as far as I know, they're still up. Вот, перейти на эти страницы и посмотреть там информацию. Я их And не проверяла they в may be последнее listed in the время. printout that I gave you, so
hopefully you have that written down. Is that in? Yeah, that Вот is у вас included in распечатка last. должны быть все эти ссылки, поэтому, если хотите, можете посмотреть на эти страницы. And I'm sure there are many, many more Я that have уверен, stuff on character. что есть еще множество различных страниц, которые говорят вот о характере, и там есть различные виды информации. This one, childrensbiblestudy.com, И вот последнее это is done by a really good friend of mine. His name is Charles Valentine. Вот эта страница разработана очень хорошим моим другом, его зовут Чарльз Валентайн. And he's done a lot of work in trying to help teachers and give materials and give thoughts, not only for Bible classes, but also for regular classes in school. Вот он очень много работал в направлении того, чтобы помочь учителям, то есть библейским учителям вот, с информацией, с различными там, уроками и со всем остальным. He studied and he became a commercial artist. That's what he became. Вот он учился и в конце концов стал художником вот, по рекламе. So he does a lot of artwork То есть himself. он очень много занимается вот именно рисунками. And so you probably enjoy seeing some of that up on the web. Поэтому, наверное, вам понравится увидеть, посмотреть на разные иллюстрации. All right. Any questions or comments that you would like to make concerning citizenship? Yes. Относительно гражданского долга. У меня вопрос. Ну вот я сама из Харькова, и у нас в Харькове практически ничего невозможно сделать без взяток. I'm from Kharkov, and in Kharkov it's just very difficult to do anything without bribing people. Я вот сейчас в январе специально встречалась, у меня есть вопросы и идея там получить грант на программу на волонтерскую. And in January I was meeting people because I have idea and I'm volunteering to start the program, some sort of program. Я специально встречалась с адвокатом, которая адвокат при мэрии города. And I met a lawyer that works for the mayor of the city. Mm-hmm. И она говорит, вы ничего не можете сделать без... Она просто в открытую говорит, что ничего невозможно And сделать. she openly told me that it's just impossible to do anything. И я, с одной стороны, не хочу участвовать ни в каком взяточничестве. And on one hand, I don't want to participate in any sort of bribery. И с другой стороны, очень сильно говорю, что вообще ничего теперь не делать в городе. I just feel like, should I not be doing anything in the city? Well, I don't know exactly what specific areas that this would be involving, but you can always do things through the church, and always do things. You can do some things surely through the school. Ну вот конкретные какие-то аспекты включаются, но всегда можно работать через церковь или вот от нашей школы. School, I mean our school, like on behalf of our school. No, just in schools in general. I don't know. I don't know. That's a tough thing. Yeah, but she wants to get a grant for this. And Oh, so, you want to get a grant for doing something. И тоже я, например, разговаривала с очень многими родственниками, у меня есть и баптисты, и пятидесятники, и они все говорят, что платить налоги целиком, никакое просто у нас производство или предприятие никакое не выдерживает больше года. if you pay all Если the по-честному, taxes, по закону. like if you honestly follow the law and pay all the taxes, then none of our businesses could survive longer than a year. Это верующие люди, которых я знаю и And those are доверяю. believers that I really know and I trust. I don't know what the answer is to it is, but somehow we've got to start working with small children and raise them up with a different heart and different attitude. Я не знаю, какой ответ на это, но я знаю, что нужно работать с маленькими детьми и растить их уже с другим мышлением, но это очень сложно. I don't know what to tell you really on that. Я на самом деле не знаю даже, что вам сказать по этому поводу. Let me think about it. See if I can think of something that maybe Может быть, could что-то be helpful. придумаем, что поможет вам. I can't find the little pins. Another thing. Uh-huh. А еще вот такая ситуация, да, вот как сейчас, вот человек ДНР, вот эти они тоже должны просто подчиняться этим Well, властям. that's interesting. The situation with DNR and LNR, and should they obey their government since they're living on that territory or not? That's a tough question too. Это сложный вопрос. You know.
if that becomes the government, I think we have to, Если вот они станут действительно официально even though we may правительством, highly disagree with them. то я думаю, что да, нужно им подчиняться, потому, даже если мы не согласны. с When you этим look at the происходящим. history of the world, Если рассматривать историю всего мира, there is constant changes that are going то on. есть постоянно какие-то правительственные перемены происходят. I saw a map of Europe Я that somebody did видел карту Европы, кто-то составил that ее, just showed very fast the different changes that took place in Europe. которая очень быстро показывала все перемены, которые происходили в историческом плане Европы. And there was, governments changed many times. Правительства менялись много раз. Now let me talk to you about, and this is a problem at times, and we'll talk about that some in decision making. И вот я бы хотела с вами поговорить, но больше об этом поговорим на уроке принятия решений. I read the book on the life of a man by the name of Dietrich Bonhoeffer. Я прочитал книгу о жизни Дитриха Бонхофера. And if you haven't read his story or some of his writings, it would be worth you reading. Если вы не знаете, кто это такой, то есть если вы не читали его труды, то, возможно, стоит и почитать. One of the struggles that he went through in his own life personally Вот в was своей жизни он переживал тоже достаточно сложные времена. when Hitler took over. И вот в чем они заключались? He was a Lutheran preacher. Когда Гитлер In пришел Germany. к власти, он был лютеранским проповедником в Германии. He very quickly recognized how evil Hitler was. Он очень быстро понял, что Гитлер это страшный человек. And so there was a great debate within his heart and within his mind, do I obey the commands of Hitler? И вот он очень долго для себя решал, то есть что мне нужно делать, либо слушаться повелениям Гитлера, Or should I, as a Christian, oppose Hitler? или как христианин And я his должен evil. противостоять Гитлеру и тому злу, которое он And I творит. mean, this was a real wrestle within Bonhoeffer. И вот для Бонхофера это было очень сложное решение. It just ripped at his heart. То есть вот его сердце просто Because he knew what the разрывалось. Bible said about Потому obeying the что authorities. он знал, что говорит Библия относительно послушания властям, But he began to learn about what Hitler was doing in murdering the Jews and so forth. но когда он узнавал о том, что делал Гитлер вот, с тем, что убивал евреев и так далее, And he said, what responsibility do I have as a Christian он задался вопросом, то есть какая у меня есть ответственность как у христианина to these people who are being killed unmercifully and wrongly? к тем людям, которых убивают вот ни за что, не щадя их вообще. And to a government that I feel like is a government from Satan. И как я должен относиться к тому правительству, которое, как мне кажется, правительство от сатаны. He ended up writing a book called Situation Ethics, И вот он даже написал в конце концов книгу «Ситуационная этика», in which he was wrestling with these problems. где он рассматривал эти проблемы. He had come to the conclusion that as a preacher of the gospel, Он пришел к выводу, что как проповедник Евангелия, he had to first stand with God он должен в первую against очередь evil, стоять с Богом против зла. and that he had to speak up, even if it might cost him his life. И он должен противостоять злу, то есть открыто противостоять, даже если это будет стоить ему его жизни. He decided that he had to lie in order to protect certain people. И он решил для себя, что он должен солгать для того, чтобы защитить вот определенных людей. There were Jews who were being hidden in his home. Евреев, которых он прятал у себя дома. Government authorities come to his home, knock on the door. И когда приходили власти и стучали к нему в дверь, Do you have any Jews here? спрашивая, есть ли у вас евреи здесь? Oh, sure, come on in. I can't lie. То есть он не говорил, что, ну, конечно, заходите, я врать не могу. They come in, take them away, and kill them. И вот тогда бы забрали евреев и убили. What do I do? Так что же мне делать? I've got to make a decision of what I've got to do Нужно in this. принять решение, что мне, как мне поступать в этой ситуации. He finally made the decision that he had to oppose evil. Он принял решение, что он должен противостоять злу. He was ended up being thrown in prison because of that. В конце концов, его бросили в тюрьму из-за этого. He ended up being hung because of that.
повесили, опять же, вследствие 2 этого, weeks before Hitler's death. за 2 недели до смерти Гитлера. But he very strongly felt, as a preacher of the gospel of Christ, that he should stay true to God and oppose this kind of evil. Но как проповедник Евангелия Христова, он считал, что он должен быть верным Богу и противостоять злу. And I think all of us as citizens have to wrestle with those kind of Я things. думаю, что все мы, как граждане, должны для себя принимать такое Especially when решение. we see evil face to Особенно, face. когда вот мы сталкиваемся со злом. What do we do? Что нам делать? We choose God. Мы должны избирать Бога. And I think every individual has to end up making that decision Я for думаю, что themselves. каждый из нас должен в конце концов принять именно такое решение для себя. You know, many of the early church leaders in the Roman Empire Многие из лидеров ранней церкви в Римской империи preached the word проповедовали слово. and tried to speak out against evil anywhere that it was in society. Противостояли злу в любом аспекте общества. Some of them were martyred because of that. Некоторые из них поплатились жизнью за это. As long as they could obey the law, they did obey the И law. они, They didn't specifically just try to oppose the government, but they weren't afraid to oppose evil. они жили по закону, где это было возможно. То есть они не противостояли самому правительству, они противостояли тому злу, которое творилось. So it's a very difficult thing that we're wrestling Поэтому with, вот это очень сложный even in this вопрос, society даже today. вот в нашем современном обществе. Comments, because Комментарии. А как автор